Хочу вам рассказать историю одну о Финисе, Ферби и пляже на заднем двору. Утром проснувшись, Финис просит друзей: чем же сегодня займемся скорей? Под солнышком будем, друзья, веселиться, резвиться, ведь с этим ничто не может сравниться. Любимый пляж, на радость детворе, пляж на заднем дворе. Можно забраться в хижину, пить сок из кокоса. Все развлечения тебя лишь ждут: водные лыжи и парашют. Попробуй все это ты этим летом. Любимый пляж, на радость детворе, пляж на заднем дворе. Любимый пляж, на радость детворе, пляж на заднем дворе.